Аланы появляются на Северном Кавказе в начале первого тысячелетия нашей эры и упоминаются в древнеримских источниках с I века. А во второй половине II века отмечена уже полностью сложившаяся аланская археологическая культура, которая включает как керамические и погребальные комплексы, так и появление в равнинной и предгорной части Центрального и Северо-Восточного Кавказа значительного числа больших, от 0,5 до 1,2 километра квадратных, городищ со сложной структурой и четко выделенной цитаделью. Благоприятные климатические условия являются важной причиной расцвета культуры. Высокая урожайность зерновых культур и увеличение поголовья скота способствовали росту численности населения и его плотности, несоизмеримых с другими периодами древней и средневековой истории региона, а также появлению центров городского типа с развитыми ремеслами. Это привело к распространению носителей аланской культуры по обширным территориям, параллельно с накоплением значительных отличий от исходных вариантов культуры по мере удаления от метрополии. В конце IV-V веков нашей эры события начала эпохи великого переселения народов и засушливость климата, усиливающаяся к VII веку нашей эры, привели к постепенному исчезновению аланских памятников городского типа на равнинах. При этом население перемещалось в горную и предгорную зоны, а также на территорию Среднего Дона. Хронологически аланская культура прослеживается до золотоордынского времени, в начале XIII века, после чего потомки алан сохранились в горных районах, язык которых, как считается, и унаследовали современные осетины. Разгром алан золотоордынцами в свою очередь способствовал продвижению адыгских племен на обширные пространства Центрального Кавказа в XII-XIV веках. Согласно гипотезе аланского происхождения осетин, аланы и ассимилированные ими горные племена сложились в средневековую осетинскую народность, которая сохранила некоторые культурные аланские традиции и иранскую речь. Палеоантропологические данные указывают на преобладание аланского антропологического варианта в раннесредневековом населении Северной Осетии, которое сформировалось на основе слияния ираноязычных племен и местного населения, восходящего к кабанской культуре. Однако после разгрома Алании чингизидами эти антропологические особенности затушевываются из-за миграции населения с равнин и увеличения роли местного горского населения в формировании антропологического облика популяции на территории Осетии. И хотя в предыдущих палеогенетических исследованиях вопрос аланского генетического наследия специально не рассматривался, но данные о геномах 6 алан V века нашей эры из современной Северной Осетии изучены в контексте генетической истории Евразийской степи Бронзового века и более поздних периодов. При этом у изученных древних жителей не было обнаружено генетической связи с носителями савроматской и сарматской культур из прикаспийской степи V века до нашей эры, I века нашей эры. Однако отмечено наибольшее сходство с населением Армении Железного века. Впрочем, очень скоро эта ситуация изменится. Сейчас сразу несколько научных коллективов изучают древнюю ДНК алан и их соседей по времени и пространству. И хотя каждый коллектив в зависимости от объема добытого финансирования изучает небольшую выборку образцов, но в совокупности они могут создать вполне объективный образ алан, так что с нетерпением ждем их результаты. А в данной работе анализ современного населения Кавказа по очень большой полногеномной панели в 4,5 миллиона маркеров проведен с целью поиска генетического наследия алан у осетин, балкарцев, карачаевцев, ингушей и чеченцев, потому как именно эти народы, проживая в основном ареале аланских племен, и могли сохранить в своих генофондах некоторое генетическое наследие алан. Основание для оптимизма дает выявленная тесная связь между генетической и лингвистической структурой народов Северного Кавказа. Особенно детально рассмотрен генофонд осетин, поскольку они, помимо прочего, являются и наиболее вероятными лингвистическими наследниками алан. Поэтому в анализ включены разные субэтносы. Общества из Северной Осетии, алагирцы, дигорцы, иронцы, куртатинцы, тагаурцы и Южной Осетии, ксанцы, кударцы и туальцы. В сравнительный анализ, конечно же, вовлечены и другие народы, которые могли внести свой вклад в генофонды предполагаемых наследников алан. Результаты.
Анализ 140 независимых моделей предковых компонент показал, что оптимальная по детализации и устойчивости структура генофонда Северного Кавказа появляется при 10 и 11 предковых компонентах. Но поскольку при 11 появляется новая предковая компонента абхазо-адыгских народов, авторы приводят детальное описание генофонда в предположении 11 компонент. То есть предполагается, что 11 предковых популяций внесли свой вклад в анализируемую совокупность 207 геномов. При этом в очередной раз стоит напомнить, что только для удобства интерпретации каждой предковой компоненте дано условное название по той популяции, в геномах представителей которой отмечен ее наибольший вклад. Абхазо-адыгская предковая компонента составляет 76% генофонда абхазо-адыгских народов, адыгейцев, абхазов, черкесов и кабардинцев. Эта предковая компонента примечательна тем, что она единственная из 11 обнаруживается практически у всех представителей проанализированных популяций. Ее нет лишь у фарсиязычных жителей Дагестана, ягнобцев Таджикистана и южных русских. Она составляет треть генофонда балкарцев, у осетин чаще встречается у дегорцев 26% и иронцев 19%, варьируя в остальных обществах осетин в интервале от 4 до 12%. Ее вклад снижается у чеченцев и ингушей до 5% и вновь возрастает до 13% в Дагестане. В этой работе он представлен геномами даргинцев, лакцев и табасаран. В целом эта компонента доминирует у жителей Западного Кавказа и с низкими частотами встречается на Центральном и Восточном Кавказе, что, вероятно, отражает генетические следы обширных миграций носителей этой предковой компоненты в середине второго тысячелетия нашей эры, но не исключает и след более древнего субстрата в населении Северного Кавказа. Осетинская предковая компонента в среднем составляет 76% генофонда осетин, но очень варьируется в разных субэтносах, от 45% у дегорцев до 90% у ксанцев и алагирцев. Эта компонента охватывает не только этнический ареал осетин, но и с невысокими частотами область Западного и Центрального Кавказа, составляя 9-10% в генофондах абхазов, балкарцев и кабардинцев, 6% у черкесов, 3% у ингушей и 1% у чеченцев. Карачаево-ногайская предковая компонента соответственно доминирует у карачаевцев 89% и кубанских ногайцев 62%. На карте ее ареал, как лоскут одного одеяла, подшит к абхазо-адыгской предковой компоненте с севера и востока. Однако ее вклад в соседние популяции черкесов и равнинные популяции балкарцев невелик – 5-6%. А у других жителей Западного и Центрального Кавказа она встречается эпизодически. Нахская предковая компонента. Вклад данной компоненты высок в генофонды ингушей – 87% и чеченцев – 83%. Но географически она распространена от Западного до Восточного Кавказа. Ее вклад в генофонды осетин-куртатинцев и табасаран Дагестана достигает 10%. В генофонды осетин-дегорцев и лакцев Дагестана 6%. В генофонды Центрального Кавказа, иронцев, тагаурцев и народов Западного Кавказа, кабардинцев, черкесов, балкарцев 3-4%. Дагестанская предковая компонента в среднем составляет 77% общего генофонда народов Дагестана, достигая максимума у даргинцев и практически отсутствует у соседних нахских народов Центрального Кавказа. Но отдельные ее очаги обнаружены как в Осетии у иронцев с дегорцами 8-9%, так и на Западном Кавказе у балкарцев 11%. Степная предковая компонента составляет 97% генофонда ставропольских и 100% астраханских нагайцев, но у кубанских нагайцев ее практически нет – 1%. Зато у них преобладает карачаево-ногайская предковая компонента – 62%. Возможно, именно степным влиянием можно объяснить заметный вклад этой компоненты в генофонды Карачаево-Черкесии и Кабардино-Балкарии – 11-12% у кабардинцев и черкесов, 9% у балкарцев, а также у северных осетин – от 3 до 8%.
Грузинская предковая компонента. Кроме лазов Грузии, у которых вклад этой предковой компоненты достигает 96%, она на заметном уровне обнаружена у чеченцев 11% и абхазов 5%. Предковая компонента фарси. Кроме 100% у фарсиязычных жителей Дагестана, включенных в анализ в качестве представителей юго-западной ветви иранских языков, выявлено также с заметным вкладом у балкарцев 6%. Ягнобская предковая компонента. Даже у ягнобцев Таджикистана вклад этой предковой компоненты составляет лишь 48%, отсутствуя в остальных популяциях. Географически далекие ягнобцы включены в анализ, потому что они близки лингвистически. Ягнобцы и осетины являются сейчас единственными живыми представителями северо-восточной ветви иранских языков, в которую ранее входили и сарматские языки, и аланский. Частная ногайская предковая компонента. Ярко проявилась только в 2 геномах кубанских ногайцев, но ее небольшой вклад обнаруживается и в отдельных геномах других народов, что, вероятно, отражает уже 3-й вариант тех пропопуляций, пришедших из Евразийской степи, которые вместе с носителями Карачаево-Ногайской и степной компонент участвовали в сложении генофондов ногайцев, карачаевцев и балкарцев. Славянская предковая компонента. Эта компонента отражает поздний вклад славянского населения в генофонды коренного населения Кавказа, и ожидаемо ее вклад составляет 100% у южных русских и 93% у кубанских казаков. Однако она также составляет 24% генофонда балкарцев, 3% кубанских ногайцев, 2% абхазо-адыгских народов и около 1% у некоторых других. Обсуждение. Полученные результаты показывают, что в генофонде современного населения Кавказа отсутствует единственная предковая компонента, которую можно было напрямую связать с аланским генетическим наследием. Ареалы всех 4 преобладающих предковых компонент, а именно абхазо-адыгской, карачаево-ногайской, осетинской и нахской, складываются друг с другом, как лоскуты одного одеяла, сшитые на периферии своих ареалов. Более того, суммарно, эти 4 компоненты составляют основную часть генофондов тех современных народов, у которых предполагается наличие аланского генетического следа. Общий вклад 4 пропопуляций составляет 99% у ингушей, 98% у карачаевцев, 95% у осетин, 85% у чеченцев и только 49% у балкарцев. Стоит отметить, что наличие даже заметного вклада какой-то предковой компоненты в генофонде популяции может не иметь отношения к ее древней истории, а может быть связано лишь с отдельными недавними мигрантами. Но в этом случае данная предковая компонента будет преобладать в одних геномах и полностью отсутствовать в других. И наоборот, даже небольшая доля предковой компоненты, но обнаруженная в большинстве геномов популяции, может отражать важный этап ее генетической истории, некий древний пласт ее генофонда. Учитывая эти особенности, стоит рассмотреть, каков вклад абхазо-адыгской, карачаево-ногайской, осетинской и нахской компонент в геномы основных номинантов на аланское генетическое наследие – балкарцев, ингушей, карачаевцев, осетин и чеченцев. Абхазо-адыгская компонента, которая предположительно отражает вклад некоего автохтонного населения Кавказа, представлена практически у всех балкарцев – 91% геномов, среди 50% геномов осетин, 30% ингушей, 20% карачаевцев, 8% чеченцев, а также у половины геномов Дагестана, причем у всех табасаран и у трети лакцев. Карачаево-ногайская компонента присутствует у всех карачаевцев, среди 36% геномов балкарцев, 22% осетин, 15% чеченцев и отсутствует у ингушей. Она характерна почти для всех кубанских ногайцев и при этом отсутствует у астраханских и ставропольских ногайцев. Можно предположить, что эта компонента отражает след лишь одной из миграций тюркоязычных популяций золотоордынского времени, которые могли резко генетически различаться. Осетинская компонента присутствует у всех осетин, у 73% балкарцев, 30% ингушей, 15% чеченцев
10% карачаевцев и даже у 8% народов Дагестана. Наличие ее среди заметного числа геномов всех 5 этносов-номинантов позволяет выдвигать ее как кандидата на аланский генетический след. Нахская компонента присутствует во всех геномах ингушей и чеченцев, у 73% геномов балкарцев, 42% осетин, 10% карачаевцев и даже у 38% геномов народов Дагестана. То есть и эта компонента оставила внушительный вклад в геномах всех 5 этносов-номинантов, и потому с не меньшим основанием может служить кандидатом на аланский генетический след, хотя он является второстепенным по сравнению с более древним субстратом прото-чечено-ингушского населения. Это позволяет выдвинуть гипотезу, что обе предковые компоненты, а именно осетинская и нахская, лишь отчасти отражают аланский генетический след, при этом каждая по-своему. Поэтому есть смысл рассмотреть их общий вклад более детально. При рассмотрении индивидуальных геномов, в которых обнаруживается вклад и осетинской, и нахской компонент, выявляется такой градиент. Осетины, ингуши, чеченцы, балкарцы, карачаевцы и народы Дагестана. Однако их суммарный вклад выявляет иной градиент. Ингуши – 91%, чеченцы – 83%, осетины – 79%, кабардинцы – 14%, балкарцы – 13%, абхазы, табасараны, черкесы – 10%, лакцы – 6%, карачаевцы и кубанские нагайцы по 2%. Причем в пределах генофонда осетин обнаружены важные различия. Максимальный вклад более 90% обеих компонент приходится на алагирцев и ксанцев, а наименьший – на дигорцев 51% и иронцев 66%. Особое положение занимают куртатинцы, у которых наибольший среди осетин вклад нахской компоненты – 10%. При этом в популяциях осетин выявляется клинальная изменчивость осетинской компоненты. Ее вклад возрастает с севера на юг, в среднем 70% у северных и 86% у южных. Но эта изменчивость связана в основном с противоположным вкладом абхазо-адыгской компоненты. У северных обществ осетин в среднем 14%, с максимумом 26% у дигорцев, а у южных 9%. Заключение. Анализ вклада предковых компонент генофонда современных народов Северного Кавказа, проживающих в основном ареале аланских племен, не обнаружил генетический след одной предковой прапопуляции, которую можно было связать с аланским генетическим наследием. Однако две предковые компоненты, осетинская и нахская, дают наибольший вклад и в индивидуальные геномы, и в популяционные генофонды основных номинантов названия наследников алан – осетин, ингушей и чеченцев. Генофонд балкарцев предстает как наиболее сложносоставной, с наибольшим вкладом абхазо-адыгской предковой компоненты – 31%, и с небольшим суммарным вкладом осетинской и нахской компонент – лишь 13%. Генофонд карачаевцев в основном состоит из предковой компоненты, общей с нагайцами, отражая след одной из миграций тюркоязычных популяций золотоордынского времени. Геногеографический анализ распределения вклада основных кандидатов на аланский генетический след осетинской и нахской компонент, выявленная неоднородность осетинских обществ и лингвистическое сходство осетин с аланами поддерживает гипотезу, что именно среди осетинских обществ сохраняется вероятность найти аланский генетический след. Тем не менее, принимая в расчет и геногеографический ареал, и вклад в геномы других популяций, нельзя отвергнуть гипотезу, что обе предковые компоненты, осетинская и нахская, могут отражать генетическое наследие алан, хотя это и допускает совокупность очень маловероятных событий. В любом случае, исходная гипотеза о наличии слабого общего аланского следа в генофондах народов, проживающих в ареале аланской метрополии, и которых принято считать потомками алан, не подтверждена. Возможно, этот след в современных генофондах настолько слаб, что лишь анализ древней ДНК сможет его выявить. Также стоит отметить, что помимо поиска наследия алан, в работе выполнен анализ селективных фармакогенетических ДНК-маркеров,
которые демонстрируют популяционную структуру Северного Кавказа, сформированную под действием отбора. Фармакогенетические подходы применяются при разработке протокола по подбору оптимальных лекарственных препаратов и их доз в зависимости от генотипа пациента. Анализ выполнен с акцентом на его географический центр, приходящийся на наиболее детально изученных осетин. Построена карта генетических расстояний НЕА по совокупности 42 наиболее значимых фармакогенетических маркеров от популяции осетин до остальных популяций изучаемого региона. В отличие от карт предковых компонент, созданных по селективно-нейтральным маркерам, которые связаны с миграциями и дрейфом генов, по фармакогенетически значимым маркерам выявлены дополнительные закономерности генетического сходства, которые отражают действие отбора. На первом месте по степени сходства с осетинами – чеченцы, на втором – черкесы и адыгейцы, на третьем – абхазы, а далее по снижению сходства – карачаевцы, кубанские нагайцы, кабардинцы, балкарцы и народы Дагестана. В целом ареал наибольшего сходства с осетинами тянется с востока на запад, вдоль Кавказского хребта. А наибольшие фармакогенетические отличия от осетин обнаружены у ставропольских нагайцев, и, что было крайне неожиданно, у ингушей. Наиболее ярко выраженное сходство осетин по фармакогенетическому статусу с чеченцами и резкое отличие от ингушей ярко контрастируют с данными, полученными по селективно-нейтральным маркерам в рамках метода примесей, где генофонды чеченцев и ингушей почти неотличимы друг от друга. Такие особенности фармакогенетических ДНК-маркеров могут указывать на действие на них отбора в популяциях Центрального Кавказа и необходимость дальнейших исследований этого явления для последующего перехода к персонифицированной медицине. А я, как обычно, на этом не прощаюсь и напоминаю про поддержку канала, который существует только благодаря помощи неравнодушных к темам канала людей.